Ветаивает вас в эфире телекомпании Март. Вы дивитесь программу "Диалог". Сегодня гости нашей студии чемпионка света за академическое слованье у закрытых помещений участница Олимпийских игр Олена Буряк та и тренер Павло Пришутов. Добрый день. Ну, собственно, первый вопрос. До, собственно, покажите, что вы выиграли, расскажите, как это произошло. Ну вот я выиграла. И когда это было? Выиграла такую прекрасную медаль и еще лучший молоток. На нем выгравировано название соревнований. Ну, и это много лет подряд считается главным призом этих соревнований. В общем, это был чемпионат мира в городе Бостоне, в Соединенных Штатах Америки. Ну, об этом и поговорим. Почему именно молоток они хоть объяснили? Ну, наверное, это вот ты молоток, на тебе молоток. Образная вот так, ну, такая фишка. Там две версии. Или вот как молоток, или... Типа концепт стоит вот сам тренажер. Mm. То есть вот две ножки, здесь ребец, здесь колесо, которое надо раскручивать. Или это, как вот сказала Лена, молоток, значит, как молоток. Насколько были представительные соревнования в этом году? Сколько было участников? С кем пришлось соревноваться? Ну, участников было очень много, как обычно. 2200 человек. Ну, вот из основных 200 человек. Потому что предыдущие 2000 это соревнуются между собой студенты вот, они разбираются между собой университеты зарабатывают очки вот. но ну, остальные 200 человек были представители великобритании германии польши россии из украины нас было двое вот литовцы были кто еще был мексиканцы бразилия Швеция, канада Норвегия. да ну, было много людей было интересно все выступали в разных возрастных категориях весовых категориях. Почему только двое из Украины? Вроде считается, что в Украине сильная школа академической гребли. Ну, по итогам года и по итогам прошлых соревнований было определено, что вести надо туда только того человека, который может показать результат, то есть выиграть. А вести участников, ну, у нас проводится чемпионат Украины каждый год, поэтому мы ориентировочно мы знаем результаты наших всех спортсменов. Поэтому было принято решение вести Лену, потому что она могла даже показать мировой рекорд. Но в связи с тем, что за неделю до чемпионата мира заболела 38 температура, поэтому и не, неделю не тренировалась перед чемпионатом мира, поэтому задача была стояла только выиграть. Чем она исправилась? Собственно, опять же вопрос тогда к обоим. Э, насколько я знаю, серьезные спортсмены всегда отслеживают своих основных соперников. То есть были все знакомые были из основных или кто-то был новый, было что-то неожиданное на соревнованиях? Честно говоря, я вообще там никого не знала. И когда люди подходили и говорили, что мы твои фанаты, было очень удивительно и странно. Вот. Ну, из знакомых никого не было, потому что в соревнованиях хоть и считается чемпионат мира, но сильнейшие спортсмены не всегда приезжают, ну, изредка. Вот. Поэтому как бы вторая за мной девочка была канадка, олимпийская чемпионка из восьмерки. И она мне проиграла 8 секунд. Ну, мы друг друга не знаем, но мы друг друга поздравили. Ясно. Ну, собственно, это стандартный вопрос, как вы вообще пришли в этот вид спорта и почему гребли? Ну, пришла я в 11 лет. Совершенно случайно. Когда-то в свое время моя сестра занималась чуть-чуть греблей. Но у нее ничего не получилось. И через 12 лет подросла я, и оказалось, что меня можно тоже попробовать. Три раза я пыталась бросить греблю, потому что то надоело, то ничего не получается, то проблемы со здоровьем. Но все равно меня уговаривали, я оставалась. Ну вот результаты сказываются. Показывается. Во сколько вы пришли в греблю? В 11 лет. И до сих пор не надоело? Очень надоело. Давно уже. <св> ну, нет, это работа, это вид спорта. Каждый выбирает деятельность для себя, какая ему нравится. Мне нравится вот, заниматься профессиональным спортом. Гребля – травмоопасный вид спорта, нет? Ну, в принципе, он… Слов к слову о проблемах со здоровьем. Ну как, вообще это самый развивающийся вид, больше всех, которые развивают организм. Здесь задействовано все, и спина, и руки, и ноги, поэтому основных таких травм это очень мало. Ну, в общем-то, он не травмоопасный, если в том случае, если лодки не сталкиваются на воде друг с другом. А так это очень гармоничный, развивающий вид спорта для организма человека. Этим занимается во всем мире это, ну вот особенно в Америке, это спорт номер один у них. Поэтому нас поразило вообще в Бостоне, сколько там каналов, сколько там клубов и сколько там людей, занимающихся этим, этим видом спорта. Почти, как мне вот показывали фотографии, летом на, на, на реке в 6 утра кишит лодками. Люди приходят утром на тренировку, на зарядку. У каждого почти своя лодка, гребут и уходят на работу. Так, давайте сразу тогда расставим точки на чтобы, потому что люди, возможно, думают, что вы занимаетесь только гребли в закрытых помещениях. То есть Нет. это один из. Я же могу вид... вам представить, что э, Лена э, достигала своих результатов. Это первый такой, значит, успех у нее на мировой арене именно в, в этом э, в этих соревнованиях. А стала она серебряным призером чемпионата мира среди юношей, будучи еще в юношеском возрасте до 18 лет. Потом, перейдя в более возрастную категорию, значит, стала чемпионкой мира среди молодежи, то есть это до 23 лет. Серебряным призером чемпионата мира среди взрослых. И также чемпионкой и призеркой чемпионата Европы среди взрослых. И участница Олимпийских игр. Елена, есть принципиальная разница, лодка или тренажер? Конечно, это огромная разница, в чем? потому что ну, в лодке большое, большую роль играют природные факторы. То есть вода, э даже ветер, ну, это разные ощущения. Концепт — это абсолютный показатель силы. В лодке нужно понимание, нужна техника, нужно, <coughs> кроме силы нужны еще базовые знания, там, законов физики элементарных. То есть, если на концепте ты сел там, практически на полу, да, и ну, работаешь, что на воде, там надо держать баланс, надо оглядываться постоянно, надо думать о своей технике. То есть ну, показатель силы не есть главным в гребле. Нужно думать. Первую свою медаль помните? Конечно. Это было в далеком 2002 году в городе Киеве. По детям гонялись, заняли третье место, радовались так, как будто стали олимпийскими чемпионами.